1895 гривен в месяц. Такова средняя зарплата украинца, согласно данным Государственной службы статистики. По курсу это 195 долларов. В Киеве с такой средней зарплатой тяжело. И закликаю всех работодавцев Украины, всех, поднять заработную плату. Можно купить джинсы. А за 350. Пару раз покушать в недорогих кафе. Пельсиновый стик, салат, примавера и остальное отдать в качестве арендной платы за убитую гостинку на окраине Киева. Кто-то пытается сэкономить, кто-то хитрить. Но ведь на самом деле есть несколько способов, как получить все блага столичной жизни на шару. Зачем вам повернутые гроши? Верните мне гроши? Гроши, да? Да. Секретные материалы начинают антикризисный эксперимент и испытывают на себе все подводные камни в жизни на шару. Мы будем одеваться в среднестатистических бутиках столицы бесплатно. Мы будем жить в хороших гостиницах Киева бесплатно. А скажи, сколько это такие номер? Мы будем ужинать в популярных столичных ресторанах. Опять же, совершенно бесплатно. А что, это придется за него платить? И за салат придется нам платить. Сделайте нам подарок, тогда. Салат бесплатный. Mm -hmm. Mm -hmm. Главное в кризис не умереть с голода. Поэтому начинаем мы с сытного ужина. К бесплатному ужину нужно подготовиться основательно. Собираем реквизит. Не брезгуем ничем, что попалось под руку. Итого, комментарий у нас есть, жучки у нас есть, видали, было бы еще где-то скло. Є. Де пакет? Угу. І от ми готові. Подивимося, що у нас є. У нас є битий склом, у нас збирали камінчиків та наловили комаши. У нас є ще один інгредієнт. І це не сир. Немного видно. Не все, починаем эксперимент. Идем с друзьями во всем известный ресторан быстрого питания. Делаем заказ, съедаем половину и незаметно подбрасываем кусочек пленки. Идем жаловаться. Доброго дня. Я купила меню Да, да, вот и, и мне не попалась соус. Я вытахла соус. Давайте я вам заменю, меню добро. Чем вам повернуты гроші? Верните Гроші, да? Да. Там, за, за меню, да? Доброе. Здесь нам без разговоров вернули деньги. Идем дальше. Этот ресторан подороже. С аппетитом съедаем большую часть блюда и подбрасываем камушек. Зовем администратора. Доброго дня, скажите, пожалуйста, Пронесли салат? Мало того, что мы его чекали в Гузинске, я очень тихо желательно взломала зубы. А вам пересыпался? Я не ну, знаю, я ела, бурку, я, я не раздавлялась. Это камушек, который в каменной соли. Никто даже не усомнился, что камушек там действительно был. Извините, пожалуйста, давайте мы вам переделаем сейчас просто без соли, может, отдельно. Неожиданно же десерт в подарок. А что, это придется за него платить? И за салат придется нам платить? Делайте нам подарок, да? Салат бесплатно. Хорошо. Отправляемся в следующее заведение. Здесь заказываем блины с творогом. Когда блюдо изрядно подъедено, подбрасываем стекло. Доброго дня. Что? Это я резала мычек и накрапала на что-то тверде. Выявилось, что это шматочек скла. Добро, что я его выявила на все в роте, потому мне подарила рот. В этом ресторане также спешат перед нами извиниться. Может, десерт какой-то? Нет. За счет заведения мы оплачиваем. Еще раз извините, что так вышло. И сок тоже? Все, ваш счет, в и вот день подошел к концу. Мы досыто наелись, а наши кошельки не опустили. Эксперимент завершен. Все заклады, в которых мы побывали, пошли на поступки с поживачами. Конечно же, после эксперимента мы раскрыли карты и заплатили за съеденное. Это был социальный эксперимент, насколько я прав покупщиков. Спасибо, ваше за ваши деньги из Ничего там не было? Нет. Даже если администрация ресторана и заподозрит что-то неладное, все равно гость всегда прав. Ну, в первую очередь, мы ну, для гостя стараемся, а потом уже разбираемся, чтобы этого не поступило. Если взять сегодняшнюю да, ситуацию, попалась кусочек стекла, вот, в блины. Вот, мы вот... Э... Физически отследовали весь путь блинов, начиная там с кухни, раздачи, путь официанта, дорога через улицу. Могло ли что-то произойти, попасть? Ну вот, поели, а теперь бы поспать. Следующее задание, стоящее перед нами, это поиск жилья, где можно бесплатно переночевать. Секретные материалы продолжают свой антикризисный журналистский эксперимент. Главной проблемой приезжих в Киеве всегда было жилье. Стоимость аренды однокомнатной квартиры от 3500 гривен в месяц. За сутки в столице придется заплатить от 500 гривен. А вообще многие бы мечтали пожить в Киеве бесплатно. Секретные материалы продолжают свой антикризисный журналистский эксперимент. И накануне вступительных экзаменов мы покажем, как найти в столице бесплатный ночлег. Сегодня мы проверяем вам Киев на доброту. Кто поможет бедной девочке из провинции? Придумываю легенду. Бедная девушка из провинции приехала поступать. Денег только на билет. И негде переночевать. хостел. Здесь дешевле всего. Плюс гарантирует дружескую атмосферу. Скажите, хостел это до вас? Хостел? Да. Так, так. так. Да. А сколько у вас коштует на дешевший номер? на дешевший 8 местный и 170 гривен. Но что нам скажут, узнав, что денег нет? Скажите, а у вас не такой вариант, что мы не на за номер? Я просто сдала, вы приехала, мне до сих пор ночь проночевать, а мне не выстачает на номер. Может быть, такой, что у вас? Нет, мы такие, не, не, так не практикуем. Зато по-дружески посылают к своим коллегам. Я на Белокопотольский хостел. Там цены трошки дешевшие. Идем туда. Скажите, а у вас может быть какой-то вариант? Я просто финансово не дуже вкладаюсь, чтобы я, например, вид пробирала вас. Вы что он не пролечет, а вид пробирает и чуть Значит, что вам посоветую? Тут поближе вы ничего дешевле не найдете. В этом хостеле нам пошли на небольшие уступки. Ну давайте придите часов 9, здесь никого не будет посеять. Посеять? то быстро что? Ну, 9, 9, 9. Ну, еще, я сделаю еще 30 гривен скидку. 50 гривен денег. А вы с что? Нет, вы с каштаном. По Ярославской, 4 квартала и это... далее. Скидки приличные, но без денег поселиться в хостелах все равно не получается. Если бы вы приехали на Захидный, вам не было бы ночевать, вас бы в будни хату пустили. Я понимаю, я, я но я, я, я ничего не могу вам запропоновать. Давить на жалость в столице – не вариант. Перехожу к плану «Б» под названием «Наглость – второе счастье». Бедному студенту должен помочь богатый депутат. Иду в отель «Киев», предварительно набив большую сумку вещами. Именно в этой гостинице за счет бюджета живут приезжие депутаты. Терпеливо ожидаю в поле. Доброго дня. А скажите, пожалуйста, а кто из депутатов еще не на пленарное заседание? Ну, они да? Первого встречаю нардепа Семена Семенченко. Добрый день. А скажите, а вы народный депутат? А вы можете мне допомогти? Да, да. только не сейчас. А где -то на Проявляю настойчивость. Заметив, что депутат никуда не ушел, подхожу еще раз. Нет, я сказал уже. Я сказал, да, что нет у меня хвилинки, я дал Рупрый. вам свой телефон. Похоже, что Семенченко душесчипательными историями не возьмешь. После пять минут на пленарное заседание спешит еще один нардеп комбат Юрий Береза. Прошу помощи у него. Доброго дня. Добрый день. А вы можете мне помочь? Я в Батаренко. Приехал в Киев. Гроши залишилось и только на дорогу назад. Мне где-то одну ночь переночевать. Посели сильно. Депутат без всяких колебаний соглашается помочь бедной студентке. Что Юрий Николаевич Сказал, что посылать поселить номер. Да? Охранник нардепа оплачивает мне номер. от меня, вы не поверите, в полулюкс. Его стоимость точно не по карману бедной студентки. А скажите, сколько стоит такой номер? Вот так, знайшовши порядного депутата, дівчина с периферии может найти ночліг в самом центре Киева. Надеюсь, за это не доведеться расплачиваться. Чувствую себя как дома. Раз уж появилась возможность, можно и расслабиться. И даже навести порядок. У меня не работает телефон в номере Пика. Я так пи-пи-пи. Не работает? Mm -hmm. Нет. Сейчас выключу. Техника mm -hmm. подойдет до вас. Пика, и чуете, то, то сколько я заплатила за номер, а тут что телефон не работает. Uh -hmm. Мы почем, зараз... что, и, что да, Но я звоню, нос... да, звоню, да, думаю, что А там что, Узнаю об услугах, которые предоставляют в отеле. Покажите мне, где у вас праска находится, я хочу попросовать себе одежду. Но похоже к тому, чтобы депутаты сами гладили, здесь не привыкли. На седьмом этаже 713 -й. там есть девочки, которые гладят. Вечером спускаюсь в лобби-бар, посмотреть, как отдыхают нардепы. Но, к моему удивлению, холл пуст. Похоже, народные избранники расслабляются в других местах. Утром завтракаю. Депутатам гостиничная еда не по вкусу. Здесь их особо не видно. Выселение, как везде, в 12. Собственно, наш эксперимент удался. Депутат безвозмездно помог бедной студентке. Что еще надо девушке, кроме вкусной еды и комфортного ночлега? Новые шмотки! Мы прошлись по магазинам, как говорится, среднего класса и составили прайс, во сколько сейчас обойдется создание образа. Футболка – 200-500 гривен. Джинсы – 700-1500. Жакет – 500-1500. Обувь 800-2000. Итого вы потратите в среднем от 2 до 5,5 тысяч. Но для большинства такая сумма за один комплект одежды – неподъемный груз. Поэтому продолжаем экспериментировать. Тут давить на жалость или сильно хитрить не придется. Одеться на шару поможет закон о защите прав потребителя. Статья номер 9. Украинское законодательство дает на размышление покупателю 14 дней, в течение которых вы можете возвратить товар. Но при условии, если вы одежду не носили сохранился товарный вид все ярлыки и чеки на месте вначале идем в популярный торговый центр здесь вежливые консультанты которые всегда рады помочь никто не подгоняет с примеркой можем целый день подбирать себе образ. Покупаем в разных магазинах платье, джинсы и футболку. А скажи, пожалуйста, я на подарок выбираю. Я тебе не могу, если что, повернуть и сразу на суд, если не сподобается. Конечно, момент покупки чеку, пару пар, или права. Довольные покупками в торговом центре идем на всем известный киевский рынок Троещина. Совсем другой колорит. Продавцы разных национальностей. Душа на распашку. Они готовы скинуть цену чуть ли не вдвое. А за 350. Смотрите, девушка, помните, сколько они женщины. Есть такой свет, есть вот такой свет. Одна Иди на сюда, 300, вы Очень mm. хорошо уступаем. Сколько кошты? 750? Да. Еще уступаем хорошо. За 500? Здесь свои правила, но ни о каких 14 днях не слышали. Люди, к чему да можем это поменять? Сегодня, завтра. Покупки сделаны. Начинаем эксперимент. Итак, длинное красочное платье, купленное в дорогом бутике, и дешевые резиновые кеды с троещины, одеваю на фотосессию. Маленькая хитрость. Чтобы по обуви не было видно, что она ношеная, клею скотч на подошву. Затем топчусь в болоте кедами и протираю лавочки парка новым платьем. Второй раз собираюсь выгулять в одном из популярных столичных клубов. Одеваюсь и прячу ценники. В самом ночном заведении отрываюсь по полной. К концу недели платье порвалось, а кеды хорошенько испачкались. Но не беда, обувь я помыла, а платье зашила. Термин повернення добігає кінця, тож речі потрібно сдавать. Иду на рынок, но, похоже, мне здесь не рады. Не возвращаю. Как это вы не возвращаете? Вот Треба было сказать, что вы не я, я говорила, это и всем говорю. Нет, вы не сказали, что... Вы да, не сказала. Не Казала, я вам могу поклясться, чем угодно. Все. И только после того, как возле нас начала собираться толпа, вышел хозяин и нехотя возвратил деньги. <звы> В торговом центре все оказалось намного проще. Меня встретили улыбкой и поинтересовались только причиной возврата. Да, причина возврата? Кто закритиковал дома на Процедура возврата стандартная для всех магазинов. Консультанты осмотрели, есть ли ценники, чек, после чего попросили меня заполнить заявку о возврате. Собственно, после этого возвратили деньги. Ловкость рук и немного женской хитрости. И ты одета по последнему песку моды. А главное, бесплатно. Теперь руки вильни, а гаманец снова с грошима. Мы спросили директора одного из модных бутиков, часто ли попадаются недобросовестные покупатели. Это скорее исключение из правила, хотя э, бывают такие случаи. Особенно это бывает в момент выпускных вечеров, когда э, выпускное платье единожды одето, и его хочется потом вернуть. Но здесь знают, как словить хитрых клиентов на горячем. В данном случае мы опять же обращаемся к экспертизе. Как видим, жизнь на шару существует. А скажите, сколько что-то такие номер? Но мы все же не советуем устраивать подобные эксперименты. Ведь рано или поздно шара закончится и начнутся неприятности. Мы просто запоминали в глаза гости И в следующий раз они просто незаметно наблюдали. Но в случае безвыходной ситуации помните: мир не без добрых людей. Главное не злоупотреблять их доверием.